Я не полуношник. Возвращайся утром. Я должен подождать грозу.
Обглоданные человеческие кости. Меня сейчас стошнит. А, да, это мой дом. А этот череп и мозг на столе человечьи? Да, Мясо? да, На тарелке и в чашке? верно. Но прежде чем эмоционально реагировать, выслушай мои оправдания. Какие могут быть оправдания у каннибала? Ты бледен. Кушать хочешь? Почему ты ешь человечину? Мне нравится. На вкус как цыпленок и для здоровья полезно. Фунт человечины — это как... Хватит, спасибо. Сам спросил. Подчеркиваю, что я соблюдаю правила. Например, я никогда не ем детей. Да уж, благородство. Не надо сарказма. Иногда я кушаю друида, кирпичника или лесоруба. Особенно люблю эльфятину. Это мясо ароматное и словно пропитано кореньями. А краснолюды? Жилистое и жесткое мясо. По правде говоря, я только один раз попробовал, и я не уверен, что это был краснолюд. Я за это мясо с утопцем подрался. Мне достался кровавый шмат, который узнать уже невозможно было. Достаточно. Как хочешь, больше ничего не скажу. Ты не заслуживаешь жизни, а я как раз профессиональный убийца монстров. Вот так-так. Всегда можно убить меня, но от меня больше проку, пока я жив. Я многое знаю и изучил это болото вдоль и поперек. Я уверен, что я тебе еще пригожусь. Умри, чудовище! Не сейчас, сынок.
Нет, в этом нет смысла. Скоро ты узнаешь правду. Не нервничаешь? Лучше сосредоточусь на задании. Мне принести из башни книгу? Да, и побыстрее. Нельзя, чтобы Калькштейн нас опередил. Надеюсь, этот убийца заглотил наживку. Я этим занимаюсь. Лучше... Да, и побыстрее. Я этим занимаюсь. Похоже, это здание обрушилось само по себе.
Болото не лучшее место для подружества. Я по ночам превращаюсь в мизантропа. Приходи завтра. Есть хочется. Я по ночам превращаюсь в мизантропа. Я по ночам превращаюсь в мизантропа. Приходи завтра. Чем есть хочется. Спать хочу. Спать хочу. Я ухожу отсюда. Я по ночам превращаюсь в мизантропа. Приходи завтра. Чтоб тебя. Есть хочется.
когда это все закончится?